имшаб ака бори моро вардан 300 велосипеди, яъне ки барои дастафкаи ки ҳастай бачаҳое ки мақсад курьер кор мекунанд, барои истироҳат мекунанд, дачаҳо суворӣ мекунанд. Падви куб дорем, аренда дорем ва наличӣ мефурӯшем. ассалому алайкум дӯстони азиз, худованд нигаҳбонтон бошад. Қарор дорем дар пеши ҳиҷома худм метрои Люблино электровелосипеди мақсад барои бачаҳои дастафка, барои мардуме ки мақсад ай ҳавас суворӣ мекунанд, ай худи шаҳри Хитой овардагем 300 дона. Акиҷа 5 та мондем, дастқилат бисёр, 5 та барои реклама. Ба он хотир бародори азиз ба дили пур метуне занг бизанӣ бихаре. Хуби ё дар чия ки ё мисол мегӣ не поворотникош намешкананд. Ман ҳозир сханаи бародара метим, яъне бародари Ириса чӣ гуфтани ҳаста ҳамаша мефаҳмонанд. Баъд як чига фаромӯш накунед ки иёра гаивӣ маъна мекунад, иё номер қатъиян, баъд нарх навоша баътарак мегум. Дорогой, вы говорите про это велосипед, что, как, откуда, что будет, сколько будет, то есть по цене вы не говорите, только, ассаламу алейкум, только вы этого говорите, вот, как выглядит, как они ходить будут с ними. Это велосипед Toyota Monster 30 ампер, его заявленная скорость это 25, ее можно регулировать до 60 в свободной зоне для катания. Это означает, что в этом велосипеде установлен IoT-модуль. Здесь все велосипеды идут с номерными знаками, идут с поворотниками, которые гнутся, не ломаются. Полностью 360. Большая фара, гудок. Также из органов управления здесь есть кнопка выключения фары, кнопка поворотников самих, гудок, как опять же говорил, скорости. Вот, скорости можно выставлять. Первая скорость может ехать 10, может ехать 20. Это все зависит от вас, какую скорость вы им хотите поставить. Здесь на велосипедах у нас используются ключ-карты вместо стандартных брелков сигнализации. Они у нас прикладываются непосредственно к велосипеду, чтобы его запустить или его отключить. Сейчас давай лучше вот этот 494. 494. Вот велосипед выключился одной карточкой. Также здесь на велосипеде установлена мотоциклетная подвеска, передняя вилка. Она очень мягкая, пружинит. Коллега, помоги мне. Амортизатор у них? Амортизатор, да. Здесь также установлены пыльники для того, чтобы сюда не попадала грязь, там, где находятся сальники. Вот, поэтому вилку нужно будет обслуживать по минимуму. Также на этом велосипеде установлены гидравлические тормоза, что перед, что зад. Здесь используются колодки на больших дисках. Они не перегреваются. Средний расход колодок идет один комплект в 2 месяца. Оператор, подсними, можешь вот здесь подснять именно тормозную систему. Вот так вот выглядит у нас суппорт. Так у нас выглядит тормозной диск. Здесь находится переднее колесо и крыло. Крылья пластиковые. Они не ржавеют. Вот. Такое же крыло пластиковое установленное именно сзади. Оператор, давай подойдем к панели управления, покажем всю эргономику, да, как сидит у нас курьер именно с этого ракурса, потому что чаще всего водителям на электровелосипеде у них должен быть максимальный комфорт при этом. Здесь у нас установлено седло мягкое, оно откидывается назад для того, чтобы достать аккумулятор. Здесь есть брендирование. Дальше переходим вот именно к рулю, к самой основной части взаимодействия наших непосредственно рук. Здесь у нас находится ручка газа, здесь есть круиз-контроль. Мы можем зафиксировать максимальную скорость, которую мы задали ручкой газа, чтобы велосипед дальше продолжал движение. Здесь есть держатель для телефона с защелкой, то есть можно его взять, поднять, закрепить свое мобильное устройство. Также можно мобильное устройство повернуть в любом положении, абсолютно. Здесь установлен порт для зарядки телефона по USB. Можем сюда подключить провод и подсунуть непосредственно для пауэрбанка или для телефона. Чаще всего курьеры возят какие-то пакеты, и для этого мы сделали именно здесь крючочек, чтобы можно было удобно вешать. Они в руках, на ручках. Это реально очень удобно. Помогает людям
быстро отдавать заказы. Здесь установлена приборка, здесь мы можем видеть вольтаж самой батареи, здесь можем увидеть скорость ее, соответственно, когда я нажимаю на ручку газа, скорость увеличивается, показывается она в километрах в час. Вот. Здесь указано, какая скорость стоит, включен ли свет, поворотник и заряд нашего аккумулятора. Вот. Здесь у нас установлен модуль света, он называется в простонародье 4 в одном. Это свет, поворотники, гудок и скорости. Вот. Здесь есть надпись Ready, это значит, мы готовы к движению. Если мы нажимаем на тормоз, срабатывает у нас, соответственно, стоп-сигналы, и сама приборка не даст вам дальше ехать велосипеду на электричестве. Здесь это сделано для безопасности райдера. Зеркала. Зеркала бывают двух вариаций. Бывает такая вариация зеркал, бывает вот на велосипеде через один. Вот такая вариация зеркал. Вот. Также здесь по самой раме велосипед выдерживает райдер с весом 130 килограмм, и сюда можно загрузить вместе с этим человеком еще 60 килограмм груза. Да, да, где-то 190-200 килограмм этот велосипед может выдержать. По поводу багажников. Эти багажники немного отличаются от обычных китайских багажников. Мы сделали именно багажники, которые составные, которые собираются. И они сделаны из профильного металла, а не из круглого. И здесь также усиленные сварные швы, и багажник у вас точно под большим грузом не сломается. Не нужно его будут крепить на какие-то хомуты и так далее. То есть максимально все, 4 болта, все держится. На всех велосипедах здесь стоят IoT-модули, умные контроллеры, или иначе их называют. Они у нас здесь по характеристикам 29 ампер. Это достаточно много для такого велосипеда. Об этом и говорит мощность этого байка. В самом начале, когда нужно забраться на какую-то горку. Вот. Также здесь идет уже укомплектованная, да. Когда мы отдаем все велосипеды, мы сразу же делаем гидроизоляцию на этот велосипед. Тем самым можно будет кататься в дождь прямо вот с магазина, прям с... Ну, не прямо из коробки, но после сборки можно уже будет кататься сразу же под дождем. Также здесь, коллега, покажите задние амортизаторы. Здесь стоят два амортизатора на маятниковой системе. Вот. Также установлен задний суппорт, да, как и передний. Тоже все гидравлика на колодочках. И установлена усиленная подножка для именно этой рамы. На этих рамах очень часто выпускают очень хлипкие металлические подножки, которые очень часто ломаются и ржавеют. Здесь же установлена монстровская именно подножка. Она усиленная, и она у вас точно не сломается. Также здесь пластиковое крыло такое же используется. Как вы можете заметить, вся электрика, которая выходит из коробки, она идет в гофре и идет по внешней части рамы. Именно по внешней. Это намного лучше для ремонтов. Это намного проще. Во всех монстровских рамах они используют отверстия в раме и запускают туда провода. Они очень часто перетираются вот в этих местах и вот в этих местах. Здесь же эта проблема решена, что вся проводка идет строго в гофре по внешнему контуру. Коллега, назад ко мне. Вот сюда лучше, да. Здесь также под багажником у нас находятся световые индикации. Когда мы включаем габаритный огонь, изначальное положение вот этого номерного знака, да, и фонаря, оно вот такое вот светится также. В ночное время суток номер подсвечивается, если можете заметить, тут есть подсветка. Ее сейчас плохо видно, наверное. Вот. Когда мы нажимаем на тормоз, у нас будет вот такая вот цветовая индикация. Скорость срабатывания просто 1 миллисекунда. Есть велики, которые нажимаешь, они только через 5 секунд что-то там показывают, и водитель просто такой: ты что останавливаешься? Вот. Соответственно, когда мы показываем сигнал поворота, здесь тоже идет мигание, да. Вот. Как-то так все это работает. Колеса изначально идут бескамерные, в них внутри уже находится там 2,5 атмосферы. Двигатель сам, маркировка 240 Вт. Вот, поэтому у вас никаких не будет проблем с законом
И технические паспорта на все велосипеды идут с такими же маркировками. И скорость ограничена в технических паспортах 25 км в час. Ну что, про велик я рассказал. Давайте поговорим про непосредственно саму батарею. Батарея вытаскивается, открывается седло, снимается штекер, достается батарея. Это у нас призматическая батарея 60 на 30 ампер. 60 на 30 ампер. Она довольно-таки увесистая. У них есть отличие от обычных батарей, особенно литий-ионных. Они не подвергаются саморазряду в холодное время суток. Они работают по сроку своей службы в 1,5 раза дольше, чем литий-ионные аккумуляторы. И также, что самое главное этих батарей, это ваша безопасность. Они полностью не горят и полностью опровергают ситуации, когда у вас загорелся аккумулятор на работе или дома. В этот аккумулятор установлены специальные элементы призматик, которые полностью соответствуют требованиям сейчас нынешних всех служб доставок для хранения, для подзарядки и для просто комфортной езды для своей безопасности. Здесь установлен специальный разъем для батареи, который вы никогда не перепутаете с другими какими-либо разъемами. Они вставляются только строго по ключам, и зарядка в них фиксируется. Опять же, это нужно тоже для безопасности. Аккумуляторы очень часто бывают мокрые. Для этого мы сделали резиновую заглушку вместо пластиковой, чтобы сюда ничего не заливалось. Также здесь есть стандартный разъем питания для всех электровелосипедов. Он выглядит вот так вот. Крышка с усиленной ручкой. Эта ручка не сломается у вас ни в каком случае. Она толстая. Толщина ручки, как мой мизинец, наверное. Вот. Ну и, соответственно, ключ для блокировки в велосипеде. Для безопасности, опять же, чтобы батарею никто не своровал. И она осталась на вашем велосипеде, на вашем байке. В принципе, про батарею я все рассказал. Вот. Самое главное, чтобы все жили, все были счастливы. خب برادر عزیز، خیلی که برادر گپ زد، این ولاسیپیدای اینستروکسای همین ولاسیپید این بچه گپ زد، اما این بچه نیست. این بچه مقصد کار میکنه در همین شرکت، اما ای برادران تاجیک خودمونن. شما میتونه بچه‌ای که دستافکا کار میکنه یا که میخواد که در خواجگیات استفاده بره، میتونه پادویکو بخره، میتونه لیچ بگیره و میتونه ارنده بگیره. ارندش هر روزش یعنی در سوتکش 1000 روبل، 1000 روبل یا چه میگیری؟ سوتکش 1000 روبل. میتونی استفاده بری. هست بچه‌ای که میخواد شرایطی خریدن ندارن، یعنی پادویکو 150,000 میشه و همیا هر ماه 30,000 میسپاره. 150 در 6 ماه تقریبا میگیره. اگر خدمت که نالیچی داره برادر عزیز 120,000. برای چی یا قیمتا؟ برای که ماشینست کار بارشونه و بچه که عروس گفت، یعنی که دت امارتیزات و برادر عزیز با زمینی بالون دارن، میتونه که ان شاء الله با زمستون یعنی کروگلاگاد یا استفاده برده میشه. و اون خاطر میتونی بگیری برای دخونت مان کنی، استفاده بری، هر سوتکش 1000 روبل میسپاری. میتونی خریداریش کنی 120,000. میتونی ارنده بگیری هر ماه 30,000. اووریم میای از همین جای باباجان 88 حجامه خودمو با همین رقم در اکران برادر میگیره ان شاء الله میره. یا از безопасностью страховка, лицензия و پلوس این برای گایا به خطر کرده شده که یا نمبر دارن گایا غمتون نمیکنن. الله نگهبانتون. خواهش میکنم ویدیو را پاک کنید. السلام علیکم و رحمت الله تعالی و برکاته.